А Да. ты смотрел фильм Я «Пираты»? смотрел, да, я смотрел. А сколько Но я в частей? казахской озвучке смотрел. А сильно отличается? Да, Да? Да? да, сильно. Что? Чем конкретно? А как капитан Джек Воробей будет Джек Торгай. Ну, это у вас комедия получается. Вообще-то да. не просто Джек Торгай, а капитан Джек Торгай, поэтому Черная борода как будет? черно-кара борода. Ладно, я обманул. Блин, а я уже Да, поверила. борода переводится тоже. А как? Кара сакал. Красава. Русь, скажи, ты же умеешь. Не знаю. Слушай, а какая часть любимая у тебя? О, вот это вот хороший вопрос. Мгм. Просто Следующий вопрос.